от зимы к весне. Такая уже более к типу песня Сергей Корочев. Просил Всевышнего цветок, не отдавай меня зиме, мне так не хочется во тьму. Я поживу еще чуток, пусть мир порадуется мне, а я порадуюсь ему. Я полуношничал тот час, но не заплакал ни о ком, на утро высохла роса. Как жаль, что я не различал ни сном, ни духом, ни умом во тьме живые голоса. Цветок удастся воскресить, ах, не придется ли мне потом завидовать ему? И у Всевышнего просить, не отдавай меня зиме, мне так не хочется во тьму. Весна вернет земле цветок, но не вернет земле, весна вернет земле мое тепло и потому. Я поживу еще чуток, пусть мир порадуется мне, а я порадуюсь ему. А что там будет в январе, гадать на гуще не резон, о, близорукий мой пророк. Покуда лето на дворе, пускай пылится капюшон, даст Бог ему еще не срок. Жилось бы слаще детворе, собакам бегалось в газон, песцам писалось между строк. А что там будет в январе, гадать на гуще не резон, я слышу голос твой, цветок. Перейду к своему творчеству. Вот. Пишу иногда песни на свои стихи, на чужие. Это вот одна из первых песен. То есть опять же мы так двигаемся во времена года. Весенний марш. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну вот приходит март, ну вот поет незримый волнованный трубач, восторженный мотив. И тощий рыжий пес с глазами пилигрима внимает трубачу, дыхание затаив, внимает трубачу, дыхание затаив. А ты не слышишь, как грозу над нами носит, а ты не веришь мне, ты видела во сне, как поднял белый флаг небесный знаменосец, как плакал белый снег, сдающийся весне, как плакал белый снег, сдающейся весне, и небо в бледный цвет окрашено не видно ни цели, ни пути. Узор предельно прост, художник даровит, и тема безобидна, и легкой рукой он любит синий холст, прозрачной рукой он мажет синий холст. Пейзаж выходит так, что не пишешь словом, и слышится уже восторг людской молвы. Но наш с тобой портрет не кистью нарисован, а солнечным лучом по мокрым мостовым. А солнечным лучом по мокрым мостовым. Но смолк весенний гам, и вновь зима над нами, лишь слезы рукавом размазав по щекам. Невидимый гарнист бесплотными губами свой горестный мотив нашептывает нам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.